Всех приветствует Компьютерная академия и наш партнер сайт remontka.pro. Сегодня хороший технический вопрос. Свистит или звенит блок питания компьютера? Причины и решения. Некоторые наши зрители и владельцы персональных компьютеров могут обратить внимание на то, что блок питания вашего компьютера издает высокочастотный свист, писк или звон при работе. Постоянно или только под нагрузкой, до прогрева или после него. В этом секретном материале я расскажу вам о том, чем может быть вызван такой звук от блока питания компьютера и что можно предпринять, если вы столкнулись с этим. Итак, поехали. Итак, давайте рассмотрим первый вопрос. Вибрация при работе трансформаторов как причина свиста. При работе преобразовательное напряжение блока питания возникают вибрации с определенной частотой, что в сочетании с явлениями резонанса может приводить к тому, что слышен высокочастотный звук, похожий на свист, звон или что-то из этого. Итак, явление обычно называют свист дросселей, свист катушек или по-английски coil whine. В блоках питания компьютера чаще всего эффект исходит от понижающих преобразователей шин 3,3 вольта и 5 вольт. А почему? А как раз там вот мощица не очень. По 12 вольтам там хороший ампераж идет, а вот 3,3 и 5 вольт даже делают отдельные субблоки и без радиаторов. Итак, как правило, производители блока питания предпринимают, конечно же, меры, чтобы посторонние звуки при работе отсутствовали, но с проблемой все равно можно столкнуться в различных ситуациях. Итак, первое, на что можно обратить внимание, это неплотное крепление самого блока питания в корпусе компьютера. Также звон могут издавать плохо закрепленные панели корпуса, на которые передается вибрация. Если честно, на такую ерунду я не попадался, но есть некоторые сведения, приходящие вот именно по варианту неплотного крепления корпуса в корпусе блока питания. Следующее, на что можно обратить внимание, это отсутствие заземления. За мои 24 года работы в таких вариантах, как эксплуатация наших компьютеров, я ни разу не замечал, что компьютер звенит без заземления. То есть блок питания звенит без заземления, и с заземлением у него все нормально. По заземлению там всего лишь стоят небольшие конденсаторы слюдяные, которые, так сказать, на корпус все это дело напругу пускают небольшую. Так что отсутствие заземления я бы уже не говорил, что прям от этого все зависит. Следующее, на что можно обратить внимание, это износ компонентов блока питания. Например, конденсатора. Электролитические конденсаторы, сверху рассеченная такая крестик бывает или розочка какая-то. Надо обращать внимание. Свистит, значит, нам надо заглядывать внутрь нашего блока питания. Открываем, чистим. Обязательно, по-любому, там пылище будет. И просто рукой ведем, все это дело в отключенном варианте от 220 вольт. Все электролитические конденсаторы вот такого вот, они типа и немножко бывают другие. Верхнюю крышечку обязательно проверяем, чтобы она не была чуть-чуть вздутая. Чуть-чуть – это плохо. Снизу, чтобы не было потеков и так далее. Ну и обратите внимание на цвет самой платы. Если она раньше была белая, а потом пожелтела, или была зеленая, а потом почему-то изменяет свой цвет, то это от этого, скорее всего, будут первые страдать это электролиты, а потом уже все остальное. Так что очень важно – это износ компонентов блока питания, а особенно конденсаторов. Следующее, на что можно обратить внимание, это неисправность или некачественное подключение кабелей блока питания. В принципе, как-то так. Это все-таки правильно. Как надо это сделать? Вынуть, ставить, вынуть, ставить, вынуть, ставить. Без каких-либо других телодвижений. Помогает? Да, помогает. Следующее, на что можно обратить внимание, это использование дешевых электронных компонентов и некачественная сборка самого блока питания производителем. При покупке или комплектации вашего компьютера обязательно обращайте внимание на марку, мощность производителя и так далее и тому подобное. Потому что очень часто встречается у нас особенно собранные персональные компьютеры, там стоят блоки питания, увы, непонятных производителей. Следующее, на что надо обратить внимание, это достаточно редко, но случаются случаи, когда свист от блока питания появляется только при использовании блока питания с определенными оборудованием. Чаще всего, конечно, с конкретными экземплярами видеокарт. Почему? Потому что у нас видеокарты бывают хорошей мощи,
а наш блок питания как бы и не очень, и мы наш блок питания на все 110% используем при подключении правильных видеокарт. И видеокарта, когда начинает очень хорошо работать, у нас появляется какой-то призвук в нашем блоке питания. Что это говорит? Видеокарта мощно хавает, а сам блок питания не очень у нас имеет хорошую мощность. Замена на большей мощности. По-любому. Ну и иногда причиной может оказаться вентилятор охлаждения блока питания. Но он, конечно, обычно не носит характер свиста, а имеет более низкую частоту. То есть при включении нашего компьютера ранним утром у вас в вашем персональном компьютере наблюдаете какие-то привывания, рокот какой-то и так далее. Постепенно переходит на другие нотки и потом постепенно как бы пропадает. В некоторых случаях вот этот рокот уже не пропадает. Это лечится следующим. Опять-таки все выключаем, вынимаем блок питания из корпуса, раскручиваем, чистим его по-любому. А потом уже, и скорее всего, в самом блоке питания вот этот вот вентилятор надо будет, в моем случае, например, помогала смазка самого подшипника. То есть сзади наклеечку снимаем, потом снимаем пластмассовую или резиновую такую шайбочку интересную, крышку, а под ней находится как раз ось, и туда немножко машинного масла и немножко густой смазки циатин. И это помогает примерно где-то на полгодика-годик. Через данное количество времени, потому что это у нас вентилятор фиговенький, китаёзный, непонятный, вот он начинает потом нам немножко петь другими песнями. Но это случается. Так что не думайте, что если у вас из вашего персонального компьютера раздается какой-то рокот, свист, что-то такое низкочастотное, это не блок питания, это, скорее всего, вентилятор. Это опыт. А мы идем дальше. Итак, варианты действий после обнаружения вот этой вот ерунды. Если речь идет о новом блоке питания, и вы уверены в качестве сборки, а заземление присутствует, вполне возможно, что это штатный звук его работы, и если он не слишком заметный и не вызывает неудобства, какие-либо действия от нас не требуются, но не все блоки питания полностью беззвучны. Это есть такое дело. В ситуации, когда ранее блок питания не издавал посторонних звуков, а затем он появился, возможно, следующие варианты решения проблемы. Используют розетки с заземлением. Попробуйте. Я думаю, не поможет. Проверка качества подключения, сборки и устранения недостатков по подключению. Да, это, в принципе, полезная штука. Когда вы энное количество лет вообще в наш персональный компьютер не заглядывали, отключите все это дело, все по питанию, выньте, вставьте, и у вас должно все как бы исчезнуть. Следующая обязательная штука – это очистка блока питания от пыли, изучение. Вот вентилятор крутится, карандашком возьмите через решеточку и остановите его, просто суньте туда. Если вот это вот завывание или звуки исчезают, значит, это надо будет почистить блок питания по-любому, разобрать вентилятор, смазать, закрыть все, и у вас все это дело исчезнет. И следующее. Используйте изоляционный уретановый лак. Изоляционный уретановый лак, как вы видите на нашем скриншоте, для печатных плат с целью изоляции и фиксации сердечника дросселей. В принципе, может быть, да, некачественная намоточка или слабая намотка. Она может возникать определенные колебания, будем говорить так, с определенной то есть высокой частотой. Но обязательно проверяем вздутые конденсаторы. Это по-любому. И последнее, что можно сказать, если у вас блок питания запищал, непонятно себе как ведет, наш компьютер еще сбоит начинает, видеокарта начинает ругаться, что ей не хватает мощи. Это замена блока питания. Учитывайте, что возможна ситуация, когда пользователь ранее не слышал звука блока питания, хотя он по факту присутствовал. Например, системный блок находился под столом в закрытом состоянии, а теперь на столе и с открытыми панелями и так далее. Так что изучайте матчасть, знайте свой персональный компьютер и понимайте его. Это канал Компьютерная Академия и наш партнер сайт remotka.pro. Я думаю, данная информация была вам полезна. Смотрите наш канал, ставьте нам лайки, делайте подписки. С нами будет интересно.